Это программа «Включайся», с вами Юлия Диденко. В этом выпуске мы расскажем о таком. Угрозы, давление, избиения. С чем столкнулся активист из Добропольского района из-за своих расследований? После того, как мою жену избили неизвестные, и угрожали закопать в посадке вместе со мной, если я не прекращу в прокуратуре копать, так сказать. А то плохо кончите, Александр. В каком смысле плохо кончите? Умрете рано или поздно. Почему эксперимент по получению земли в Мариуполе закончился скандалом? Решили просто, посмотреть, может ли просто люди пройти по процедуре без договорников с управлением, без занесения каких-то взяток, чего-то еще. Но я против таких экспериментов, объясню почему. Мне кажется, прослеживается все-таки как корыстный интерес. Как на Донеччине спустили 42 миллиона на будки с логотипом Жебривского. Когда начали смотреть на технические характеристики этих пунктов контроля, оказалось, что эти пункты контроля ничего фактически не контролируют. «Включайся» – программа, в которой автором сюжета можете стать вы. Если вы молодой журналист, блогер, фрилансер или просто неравнодушный житель Донецкой области, пишите нам на e-mail или в социальных сетях. И вместе мы расскажем о проблемах и достижениях вашего города. 65% украинцев главной причиной плачевного социально-экономического состояния, в котором находится страна, считают коррупцию действующей власти. Таковы данные исследования, проведенного социологической группой «Рейтинг». Те организации и расследователи, которые вскрывают коррупционные схемы, сталкиваются с давлением, угрозами. Нередко доходит и до физических расправ. Мы расскажем сегодня о том, как обстоят дела в разных городах Донецкой области. В Мариуполе с местной активисткой будем тестировать ящики доверия. А пока мы ждем Марию, смотрите сюжет, который прислал нам журналист из Доброполя о жителе, который, рискуя своей жизнью, проводит антикоррупционное расследование. Поселок городского типа Новодонецкое. Здесь большинство местных жителей про антикоррупционные расследования слышали только по телевизору. Общественная жизнь не так активна, как в крупных городах Донеччины. Большинство людей пока не привыкли отстаивать свои права, тем более, когда это может привести к серьезным последствиям. Александр Иванович Скакун – бывший шахтер, пенсионер. Уже много лет самостоятельно борется с коррупцией в местных органах самоуправления и коммунальной сфере. По его заявлениям, за последние 5 лет было заведено около 10 уголовных дел на предпринимателей и представителей местной власти. Вот эта комната – это мой зал, здесь мое рабочее место. Я сижу за журнальным столом, на котором находится компьютер. Вот кругом раскиданы у меня папки со всякими возможными документами, в которых есть в том числе и мои обращения к мэру поселка, его ответы, обращения в Генеральную прокуратуру, в областную, в местную прокуратуру, к органам полиции, следственным органам, к омбудсмену Верховной Рады Украины. Для фиксации попыток давления Александр Иванович установил камеру наблюдения. Окно его квартиры недавно было разбито неизвестными. Это уже не первый случай, когда таким способом пытаются запугать новодонецкого активиста. Уголовное дело открыли по злоупотреблениям на вывозе бытовых отходов. Мне начали бытовые отходы в вонючих пакетах таскать под двери. И складировать, тут были кучи такие, что не дай бог. То есть это напрягало тоже сильно. Потом у меня даже видео есть, я снял, мои окна были залиты какой-то грязью. До этого люди ко мне подходили, там интересовались, и что там с тарифами на вывоз мусора, и с другими проблемами. А после того, как мою жену избили неизвестные, и угрожали закопать в посадке вместе со мной, если я не прекращу в прокуратуре копать, так сказать. Люди перестали ко мне обращаться, потому что не хотели такой же участи, какую постигла мою жену. Благодаря привычке всегда брать с собой камеру, Александру Скакуну удалось снять не только оскорбительные надписи на стенах, но и угрозы в свой адрес от Андрея Аксенова, который в то время был главой Новодонецкого постсовета. Прошу вашего доверия ко мне. по-человечески. Я по-человечески себя веду. Это вы не по-человечески ведете. А то плохо кончите, Александр. В каком смысле плохо кончите? Умрете рано или поздно. Я же не Рэмбо, не герой какой-то там. Конечно, боюсь за свою жизнь. Окно разбили. Это уже, я считаю, намеком на то, что последуют и другие угрозы. Мало ли, может быть, применят физические какие-то силы, чтобы я прекратил свою деятельность. Потому что по моим заявлениям открыто уже немало уголовных дел в отношении субъектов хозяйствования и в отношении
прежнего главы совета и нынешнего главы совета. А доведено хоть одно дело до конца? Нет. Ни одно дело до конца не доведено. Как считает Александр Скакун, уголовные дела по Новодонецкому умышленно игнорируются, так как уже несколько лет нет сдвига в расследовании. Надежду он возлагает на новое поколение следователей и прокуроров, которое не успело погрязнуть в коррупционных схемах правоохранительных органов. Следующая точка на карте Донецкой области сегодня – это город Краматорск. И с нами уже на скайп-связи журналист Андрей Романенко, который расскажет о экологических боксах для мониторинга, которые за 42 миллиона гривен приобрела Донецкая областная военно-гражданская администрация. Привет, Андрей. Первый мой вопрос к тебе. Расскажи, что там с этими экологическими боксами для мониторинга и, насколько я поняла, по итогу твоего расследования они как бы бесполезные. Ну да, там последние, не знаю, уже полгода, наверное, 9 месяцев власть Донецкой области носится с идеей создания мониторинга качества повітря, воздуха. Об этом много рассказывается, было много презентаций, много рассказов. Тут должна была появиться система, которая полностью мониторит качество воздуха, и для такой экологически сложного региона, как Донбасс, это казалось бы очень важно. Но когда мы начали смотреть на эту тему более подробно, разбираться в ней, то увидели очень много интересного. В частности, оказалось, что на первом этапе было потрачено 18 миллионов и установлено 6 вот этих вот стационарных пунктов контроля воздуха. То есть, получается, каждый такой пункт контроля стоит порядка 3 миллионов гривен. Но потом, когда начали смотреть на технические характеристики этих пунктов контроля, оказалось, что эти пункты контроля ничего фактически не контролируют. То есть, грубо говоря, это вот такая вот будочка, там, я не знаю, 3 на 3 метра, наверное. В ней стоит стойка для оборудования, и на стойке для оборудования поставлено оборудование, которое измеряет температуру воздуха, направление ветра и уровень пыли. Ну, то есть, вот там 3 миллиона на то, чтобы исполнялись функции обычной там, метеостанции, которые может любой украинец купить в интернете там, за 2-3 тысячи гривен. А для того, чтобы они начали там, измерять уровни выбросов, надо вложить еще, по-моему, 22-24, ну, то есть общая сумма будет 42 миллиона гривен. А после этого они начнут контролировать уровень вредных веществ. Пообщавшись с экологами, стало понятно, что на самом деле никакого особого контроля нет. Потому что когда устанавливали эти будочки, пункты контроля, то главным было поставить их максимально удобно для подключения. И поэтому выбраны там точки, на которых есть коммунальные предприятия, больницы, школы, какие-то там административные здания. Как правило, это вдалеке от промышленных предприятий. И получается такая достаточно парадоксальная картина, когда 42 миллиона гривен было потрачено на систему, которая на самом деле не является системой, поскольку она не охватывает там, даже 10-ю часть свободной территории области. Систему, которая мало что измеряет. И что самое главное, система, которая ни на что не влияет. То есть даже если мы узнаем, что тут бешеные загрязнения по всей области, наказать мы просто ничем не сможем. То есть вот в этом на самом деле проблема. Хорошо. Что в таком случае может сделать громада, активные жители города, вообще области, потому что это же всей области касается, которые хотят включиться в этот процесс и на него повлиять? Ну, не знаю, мне кажется, всем громадам надо становиться громадами и как-то пытаться влиять на процессы публичными методами, я не знаю, там, писать какие-то петиции, проводить какие-то массовые акции, потому что, ну, это одна из иллюстраций, да, если мы там говорим об экологическом фонде, там, ну, вот мы за 42 миллиона поставили будочки, которые там что-то контролируют в области, в которой нет фактически воды, да, там. К сожалению, и власти городов, и жители городов очень лояльно на все на это смотрят, потому что, ну, это же на самом деле только вершина айсберга, и вот эти там, сколько там получается, 110 миллионов, о которых я сейчас сказал, это экологические деньги, да, у нас там есть почти 3 миллиарда, которые так называемые деньги на инфраструктуру, и вот сейчас там, допустим, в Краматорске существует вопрос, а нужно было бы тратить в Краматорске 120 миллионов на бассейн и ледовую арену, но на самом деле это было решение не громады, это было решение Донецкой областной администрации, мы же все знаем, как проходили эти все согласования, города предлагали разные проекты, но последнее слово было за руководителем области. И вопрос даже не в том, что там деньги тратятся в никуда или неэффективно. Вопрос в том, что всех это устраивается и всем это подается как большое достижение.
Спасибо большое, Андрей. Я напоминаю, что на скайп-связи с нами из Краматорска был Андрей Романенко. К нам уже присоединилась активистка из Мариуполя Мария Бубнова. Здравствуйте, Мария. Как я уже анонсировала, сегодня мы с Марией попытаемся опробовать ящики доверия, с помощью которых жители города Мариуполь могут сообщить о коррупции, даже анонимно. И для начала хочу спросить, как вообще, вот, по твоему мнению, и с точки зрения вашей организации, как сейчас ситуация вот с коррупцией вообще в Мариуполе? Коррупционные риски все-таки присутствуют, потому что я не вижу ни одного процесса открытого, где было бы коррупционера как-либо наказано, то есть по закону какое-то разбирательство. Пока что я вижу, что проходит в органах местного самоуправления, они перетусовывают просто кадровый резерв с одного департамента в другое. Даже когда пришел Вадим Сергеевич и было показательное выступление по Дмитриевой, то ее не последовало расследование. Вадим Сергеевич просто остановил, сказал: все, на пенсию, нету должности у нее, нечего расследовать. То есть он остановил. Поэтому я не вижу сейчас в дальнейшем какой-либо борьбы открытой с коррупцией. Вот эти ящики доверия, как ты думаешь, они чем-то вообще могут помочь городу, помочь активистам, вообще кому они могут помочь и чем? И какие там есть подводные камни, скажем так? С ящиками доверия я не вижу, что это чему-то поможет по нескольким причинам. Первое, мы знаем, что весь горсовет и все органы, в принципе, работают в одной системе, это выход из Мединвеста. Друг на друга проводить проверки, я пока что этой практики не вижу. Анонимно, если человек жалуется, то он потом не получит ответа никакого. Соответственно, как же проконтролировать, была проведена проверка, либо нет? Сколько человек обратилось, какие сроки? Этого нету. Поэтому, ну и кроме того, если человек заявляет о коррупции, на самом деле это очень серьезное обвинение, которое должно быть доказано. Я считаю, что эта идея недоработана, и анонимно бороться с коррупцией, я не считаю, что это как-то перевернет ситуацию в городе. И что сегодня, с чем сегодня мы пойдем искать этот ящик доверия, потому что на самом деле, чтобы зрители понимали, мы даже не знаем еще, где этот ящик, ну то есть где в райадминистрациях, как это было объявлено городской властью, но есть ли они там и как это вообще все выглядит, мы посмотрим. О чем будет речь в вашем обращении, которое мы сегодня понесем туда? Сегодня я хочу обратить внимание на земельный вопрос. Есть перекрытая дорога в районе Центрального рынка. Она перекрыта много лет, хотя по закону не имеет права быть перекрыта. Там стоит забор. Это территория улицы Казанцева. Там раньше продавали дерево, сейчас какие-то инструменты строительные. Так вот, дорога не может быть перекрыта. Раз на мои обращения не обращают внимания, не идет расследование, куда бы я ни обращалась, я вижу там какой-то интерес. Возможно, нужна проверка, почему же, кому выгодно нарушать законодательство, перекрывать дорогу и никак не реагировать. Мне бы хотелось, конечно, проверить на вот таком вот эксперименте. Пойдем проверять вместе. Да. Только зашли в центральную администрацию, вот сразу на входе увидели, собственно, этот ящичек для сообщения о коррупции. Да. Мария. Вот как бы написано на самом деле. Даже подписано. Даже подписано с именем, телефоном, как со мной потом связаться можно. Посмотрим, насколько это подействует. Письмо мы отправили, обращение, и о том, каким будет итог, читайте и смотрите на общественном телевидении Донбасса и читайте на новости Донбасса. Спасибо большое, Мария, за вашу активную позицию. Обращайтесь. Всего доброго. А вам предлагаю посмотреть сюжет о том, кто и почему записал мариупольского депутата Бородина в коррупционеры.
Мариупольский депутат получил элитный участок земли за $50 000. Депутат Бородин и демальянцевец Денис Гаврилов будут выяснять отношения в суде. Новости с такими заголовками вышли на мариупольских сайтах после очередной сессии Горсовета. Один из главных героев скандала – местный депутат Максим Бородин. Организация «Вместе», в которой он состоит, уже не первый год занимается антикоррупционными расследованиями в Мариуполе. По мнению Бородина, сейчас против них проводится очередная спланированная кампания. Началась целенаправленная атака на нас, откровенная атака. Я это вижу как, это часть одного пазла. Вот. И Гаврилов, понятное дело, не тот уровень людей, которые бы, могли бы в таких сложных схемах это все составлять. Это не тот уровень совершенно. Это уровень Метинвеста. Громких антикоррупционных расследований у его команды было несколько. Также несколько раз Бородин подавал заявление в полицию по факту нападения и порчи автомобиля. Сейчас дела закрыты. Были ли причиной нападений антикоррупционные расследования, не доказано. На данный момент оба обращения депутата Бородина, как по первому факту повреждения имущества автомобиля, как по второму факту хулиганских действий в отношении него, на данный момент уголовное производство закрыто. Об этом заявителю уведомлено. На сей раз Бородин и его команда решили провести эксперимент, чтобы проверить, может ли гражданин Украины воспользоваться своим законным правом и получить участок земли в Мариуполе. Решили просто, посмотреть, может ли просто люди пройти по процедуре без договорников с управлением, без занесения каких-то взяток, чего-то еще. Место для эксперимента выбрали не простое, а элитное. Нашли самый такой интересный кусок с небожителями нашего города, которые там устроили фактически там такой элитный городок. Вот. Там и родственники нашего мэра числятся, бывшего. Вот. Там хватает людей на самом деле, известных. Для мариупольцев эти фамилии в большинстве случаев известны. Слова Бородина о публичности эксперимента подтверждаются постами в Facebook, опубликованными еще в мае. В июне их организация провела публичный тренинг по этой теме. Затем последовало рассмотрение вопроса о выделении земли на депутатских комиссиях и заседании Координационного совета. В Фейсбуке Бородина обвинили в коррупции. Якобы эксперимент – прикрытие. Но на этом дело не закончилось. Представитель партии «Демальянс» Денис Гаврилов на сессии Горсовета обругал Бородина нецензурной бранью, за что городской голова и депутаты удалили его из зала. Сам Вадим Бойченко заявил. Да, действительно могу подтвердить, что с их слов это эксперимент, но я против таких экспериментов, объясню почему. Первое, что есть сегодня реформы определенные, которые проводятся в городе профильными департаментами. Есть профильный заместитель Александр Галтвенко, который за этот вопрос отвечает. Есть целая презентация с точки зрения сокращения периода относительно оформления земли. То есть никто за этим не пришел, никто не спросил, делается ли что-то власти, не делается. Не проинформировал о том, что делается этот эксперимент. Денис Гаврилов продолжает утверждать, цель Бородина – получение земли в элитном районе. Мне кажется, правильнее было бы взять любого человека, участника боевых действий, участника АТО, переселенца, просто человека нашего гражданина города, который нуждается в улучшении жилищных условий. И по полной процедуре провести этого человека. По моему мнению, мне кажется, прослеживается все-таки корыстный интерес. При этом Гаврилов и его соратник по Демальянсу, а раньше по партии «Укроп» Роман Соколов, из числа тех, кто критикует Бородина постоянно. На вопрос, по какой причине, Гаврилов отвечает так. То, что произошел конфликт с представителями этой партии, это, скажем так, разные взгляды на то, как это должно быть в нашем городе. Вот и все. При этом Бородин и Гаврилов утверждают, само решение депутатов дать разрешение на разработку проекта землеустройства является незаконным, так как, согласно генерального плана города, этот участок отведен под предпринимательскую деятельность, но никак не для строительства частных домов. Мы будем следить, чем закончится история с этим экспериментом. Но в целом, во взаимодействии с антикоррупционными организациями власть в городе стала более открытой. Так считает глава Центра общественного контроля ДИЙ Юлия Башкирова. С коррупцией я не могу сказать, что там ситуация улучшилась, но открытости стало больше, скажем так.
То есть, если при прошлой власти мы не могли вообще получить никакую информацию, нам приходилось на каждый запрос обращаться в суд, обжаловать действия, то есть это было все достаточно проблематично. Но несмотря на стремление общественников и отчасти власти перейти к конструктивному диалогу в вопросе борьбы с коррупцией, для этого все же понадобится время. И, конечно, желание всех сторон. Юлия Диденко, Екатерина Ковальчук, Общественное телевидение Донбасса. Это была программа «Включайся». Помните, только вместе мы сможем навести порядок на Донбассе. Если вы знаете о проблемах, о каких-то достижениях ваших городов, снимайте это на видео, присылайте нам на e-mail или в социальных сетях. Комментируйте наши программы. Подписывайтесь на Общественное телевидение Донбасса. Включайтесь в процесс позитивных изменений.